Київ тут не прошу, прощення. Дівчина, в якої один хлопець українець, а другий дагестанець, затонірувала тачку наполовину. Подейкують, що якщо слухати Івана Дорна сім днів і сім ночей, то можна завагітніти. Спасіба, за шкалі, Гостійниця Київ. Друзі, ще раз добрий вечір. обязанности, Максима Галкина входит еще и мерить давление. А, да, да. Мальчик Петя очень мечтал увидеть грудь одноклассницы. Через пять лет после школы его мечта сбылась. Фемин. мечты сбываются. Проспект наук, пожалуйста. Вчера собака укусила Николая Азарова, и теперь другие собаки не понимают, что она гавкает. Создатель Тетриса не может построить себе дом. У него постоянно сгорает первый этаж. Еще две шутки тути-фрути. Потап думает, что Ворд подчеркивает красным особо удачные строчки его песен. Николай Павлович уже давно не мог удивить свою жену в постели, поэтому землетрясение пришлось как никогда, кстати. И еще две шутки из сборной факультета. На обычных сигаретах Минздрав пишет, курение может вызвать рак. А на голландских курение может. Давай, соберись еще разочек. На обычных сигаретах Минздрав пишет, что курение может вызвать рак. А на голландских курение может вызвать рак дракона и даже сплинтера. В киевском консерватории многим не хватало инструментов, поэтому пианистке Кати приходилось имитировать орган. Спасибо, сборной комитета. А, пока же не думает, давайте я вам а, расскажу про оценки за первый конкурс. Визитка. Итак, сборная факультета 4,2 балла. Гостиница Киев 4,8 балла. Шкала за шкале 4,6 балла. Наук 5 баллов ровно. Тультифрути 4 балла ровно. Рустем, я так понимаю, на тебя, да? Возложили надежду. Ух, возложили на меня, конечно. Мы решили дать штрафной круг, круг двум командам. Это сборная факультетов и шкала зашкаливает. Они вот... Шкала зашкаливает и сборная факультетов по одной шутке. Да. Э, Когда над дубно пролетает летак, то все люди приседают, потому что думают, что это железный птах забрал их гнездо. <плес> сборная факультетов. Закончились, что ли? Нет. Я думаю. Нет. У сына директора школьной столовой угадайте, где будет свадьба? Все угадали, видимо. Сейчас узнаем, угадала ли жюри. Рустем, Тут дело в том, что решили, что сборная факультетов шикарная команда, но должна немножечко уступить. Спасибо, сборная факультета, 0,2 балла. Идем на следующий а, круг. Я предлагаю просто, чтобы девочки тоже говорили. Тогда будет как-то. Более... Нет, я предлагаю, чтобы девочки остались. <связано> <связано> Идем дальше, еще под две шутки. Пожалуйста, Киев, Дубнов. бабушка, яка цілувала самого Леніна, каже, що охорона в Мавзолені така не дуже. Касиршу ЖДКС уволили за те, що вона не усата. Гостиниця Київ. Следующего ребенка Филипп Киркоров закажет на сайте Розетка.ua. Ангел-хранитель Никиты Джигурды написал заявление по собственному желанию. Распекло, пожалуйста. Директор Заика долго сохраняет интригу, когда увольняет сотрудника. Очень худой бомж спит в коробке от плазменного телевизора. І ще дві шутки тут і фрукта. Вченим встановлено, що в організмі Ольги Герасим'юк абсолютно всі залози можуть виділяти сльози. А зараз жениться женитися на українському мові после того, що з ним Следующая команда уйдет со сцены с результатом 0,4 балла. И это будет команда КВН. Да что ж у меня такая миссия-то, а? а? Это шкала зашкаливает. Извините, ребята. Шкала зашкаливает. Спасибо. 0,4 балла. Ну и теперь борьба идет за 0,6 балла. Гостиница Киев, пожалуйста. Ярый болельщик футбольного клуба «Зенит» Михаил Боярский. Один за всех отхватывает от болельщиков ЦСКА. Анна Каренина попала под поезд, так как не знала, что выход до поездов через східний и Захидный подземные переходы. Проспект наук, пожалуйста. Мама всегда говорила терминатору, не три глаза, то красным будет. Все девушки любят сумерки, а лучше вообще без света. Что правда. Тут Комары националисты, вкусившие москаля, обовязково сплевывают. Чтоб вражу и злою кровью землю окропити. Из руку нечем было закусить, и он укусил ученика, который висел на турнике, как сосиска. Ну вот этот сложный, сложный выбор. Всем, всем штрафной. Всем штрафной. Да ты как трудовик говоришь. Э, э, всем штрафной! Вот теперь нормально. Гостинцы. Одна шутка. Игорь Кондратюх. Игорь нет. Игорь Кондратюк идет к любовнице после трех нет от жены. Другцовое, собственно, да, наверное. Проспект Наук. Оля повторила за Леди Гагой и одела на выпускной платье из мяса. Да, на шашлыках Оля была на расхват. И куцепрутит. В одно ухо влетело, в другое вылетело, сказал учитель математики, перезаряжая пистолет. Ну и пока судьи решают, я бы хотел, чтобы весь зал поаплодировал вот этому молодому человеку, который ходит на все наши игры и вот так вот заразительно смеется. Спасибо вам. Большое. С ним жука веселее немного, честно. Правда. Рустам... Я, сохраняя интригу, говорю, что уйти должна команда тут, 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 тут -ту и фрути. Тут и вроде спасибо на 60 балла. ну и последний круг где будут, э, будет решаться судьба одного балла гостиница киев ваши две шутки ведущий шоу на ножах арам нацаканов приехал ставить на ноги привокзальное кафе но не смог поставить на ноги даже одного клиента еще одну максим Андрей Шевченко заявил, что если его партия победит на выборах, то FIFA 2013 будет установлена в каждом доме. Охранник мавзолея пришел на поле чудес и очень удивил музей своим подарком. Вышел новый GPS-навигатор для блондинок дура направо. пока судьи не объявили свой вердикт, давайте послушаем оценки за два конкурса «Визитка» плюс «Разминка». Сборная факультета 8,6 балла, гостиница «Киев» 9,4 балла, за «Зашкаливает» 10,4 балла, проспект «Наук» 10 баллов ровно, тутти фрути 8,4 балла. Ну и Рустем уже по традиции... От тебя слово. Ребят, гостиница Извините. Гостиница Киев, максимум 80 проспект наук, 1 балл ровно. Ваши аплодисменты всем командам за этот конкурс.